Металлический чайник со свистком Келли. Незаменимый помощник на вашей кухне, если вам вдруг нужно закипятить воду. Красивая подарочная упаковка. Широкая палитра цветов. Оригинальный дизайн. Удобная ненагревающаяся ручка. Крышка носика со свистком, который открывается с помощью кнопки. Материал – высококачественная нержавеющая сталь. Теплоемкое капсульное дно, подходящее для всех видов плит. 3-литровый объем, в общем, все, что нужно для любителей домашних чаепитий. Надо брать. О, чайник закипел.